Снова в полет хочет пилот. Ну вот мы снова в небе, и с нами наши спутники облака. Кто же останется равнодушным? Иногда приходится заходить в облака. Мы летим на 3000 метров. И в облаках, конечно, большая влажность, температура -5, лобовое стекло и крылья покрываются инеем. Со временем он становится все толще и затем превращается в лед. Сегодня мы летим в Байкит, Эвенкийский поселок. Аэродром горный, но погода хорошая, разве что прогнозируется предельный боковой ветер. И есть о чем поговорить. По реке под Каменная Тунгуска мы видим барашки, это значит, что ветер не менее 10 метров в секунду. Итак, диспетчер передал. Фактически ветер 310 градусов, скорость ветра 8 метров в секунду, порывы 12, курс посадки 245 градусов. Самолет наш Cessna 208. В руководстве по летной эксплуатации этого самолета нет конкретного ограничительного бокового ветра, но в руководстве по производству полетов авиакомпании есть. Это 20 узлов, 10 метров в секунду. Вот сейчас на посадке такое и будет. Если есть порывы, а они есть, значит будет и сдвиг ветра. Не часто нам приходится с таким ветром приземляться, придется потрудиться. Заход у нас будет визуальный. Когда порывы ветра усиливаются, подъемная сила увеличивается, самолет стремится вверх, порывы стихают и все наоборот. Главная опасность – не потерять скорость при резком ослаблении ветра, где будет просадка самолета, поэтому будем держать скорость выше расчетной на 10, а то и на 20 узлов и постараемся коснуться бетонки без вреда для шин, колес. А для этого нужно выполнить касание колесами без боковой нагрузки на них по полосе. И очень важно не допустить повторного отрыва от полосы, если ветер резко дунет. Сложно ли это? Да. Волнуется ли пилот? Может и не замечает, но, конечно же, это своего рода экзамен, насколько ты подготовлен. Вот скриншот пульса в момент посадки 139. Пульс увеличивается, кислород доставляется в организм быстрее, а организм, сейчас работает на все 100%. И нужно вовремя реагировать на непредсказуемую реакцию ветра движениями штурвала и мощностью двигателя. Как я уже говорил, в хорошую погоду наша работа не работа, а хобби. Но вернусь к теме бокового порывистого ветра. Почему важно после касания повторно не отделяться? Представьте, самолет коснулся, порыв ветра придал подъемную силу, самолет пошел вверх и в сторону от осевой, и скорость самолета быстро уменьшается, да, ведь газ вы убрали. И теперь вам снова быстро падать на полосу с боковым смещением самолета. И если вовремя не принять меры, это уже опасно для колес, да и край полосы может быть недалеко. Возможно, вы не раз видели по телевизору, как самолет после такой посадки с касанием уходит на второй круг. И это правильно. Ну что же, посадку выполнили, взлетать легче, но и здесь будем учитывать, что повторное касание после отрыва также нежелательно. Нужно избегать бокового удара шинами колес об полосу. Поэтому мы возьмем штурвал на себя на повышенной расчетной скорости отрыва, а до этого носовое колесо можно даже прижать к земле. Это третья точка опоры от воздействия бокового ветра. Зато от земли отойдем быстро и надежно. Надеюсь, вам было интересно узнать, какие действия выполняют пилоты при боковом неустойчивом ветре, к чему они готовы и чего стараются избежать, какие нагрузки моральные и физические они испытывают и зачем пришли в авиацию, если все не так просто. Ну, насчет зачем,
это, конечно, не объяснить, у каждого может быть своя причина, кто-то за деньгами, кто-то за облаками. Любой труд достоин уважения, поэтому и вам успехов в вашей профессии, а главное желание этого добиться.